Говорят, ты за меня молилась, Долго в дом не приходила весть, Часто на колени становилась, Плакала, рыдала там, то здесь, Что в слезах ты говорила Богу, Что тебе Он обещал тогда, Я не знаю. Знаю, что дорога снова привела к Христу меня, Должен был тогда и возвратиться, Из-за смертной гибельной черты, Чтоб губами тронуть половицы, Где стояла на коленях ты. Нет во мне желания иного посвятить всю жизнь хочу Христу, чтоб теперь спасать, как я такого, и познать Христову доброту. За них в своих ужити щейданы. Спокойничий в ночи бачу ты на колинах. Тобі є, що сказати до Бога молитві. Бог тебе є, сім'я, дорогі, тобі діти, батька молитви, так ще. Сиш материнської ласки, може, слово твоє не таке, ніж найчасте, пригорнути мене забракує вже днини, бо така твоя батьківська доля в родині, бачка молитви, так щиро, Йдуть у небо святе, у небесні місця, Переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи в тому, що не скажеш в словах, ти виліш молитві, хоч не завжди до тебе уважно, все одно ти стимеш до Бога молитви, бо в тебе є сім'я дорогі, тобі діти, батька молитви, так щирі, чисті. йдуть у небо святе, у небесні місця, Переповнені чаші. Забуваючи в тому, хай берує життя тут бухливе та різне, є в мене в душі віра чиста й світла, що за мене завжди линуть линутьне. Щирі чисті, йдуть у небо святе, у небесня місця, Переповнені чаші, йдуть до Божого трону, де й за дітей забуваючи в тому, скільки ще на землі нам призначено жити. Хочу завтра я чуть-чуть рубать молитву. Я, я могу сейчас, я снова буду говорить на русском языке. Знаете, мы, слава Господу Иисусу Христу, что мы на этом месте вновь и вновь я буду говорить постоянно. значит знаете, такое в моем сердце я просто благодарен Господу Богу, что Господь Бог каждого из нас держит, что я вижу, для себя родных, знакомых людей, которые на этом месте, так же самое, как и я здесь. Что, знаете, это благодаря Господу. И наша цель каждого из нас, верующего человека, это максимально прославить Господа. Быть Ему благодарным за то, что мы живы, за то, что мы здоровы, за то, что мы есть на этом месте. Другие люди не имеют этой возможности. Из-за каких-то войн, из-за каких-то катаклизмов, из-за каких-то болезней, да, и стеснений обстоятельств. Разные моменты в жизни люди ну, живут и переживают. Но мы, братья и сестры, мы просто ну, благословенный Бог. Бог обидно нас благословил, что мы собрались. Что мы можем прийти сюда, чтобы поправить свою жизнь. Чтобы как-то пересмотреть себя, да? Чтобы поблагодарить Бога за то, что Бог нам дает все потребное для жизни. Что мы имеем в нем все. И знаете, я когда ехал, мы ехали с Рома, с Сашей, ехали до Сарм. У меня просто такое желание, жгущее желание было, появилось просто благодарить Бога. Вот за все, что в моей жизни происходит, за, за, трудности, которые сейчас на данный момент тоже я переживаю, просто захотелось, естественно, благодарить Бога. Я начал молиться, начал благодарить Бога, благодарю, благодарю. И знаете, и слышу, Дух Святой приходит. Благодать так наполняет, до такой степени. Так слушаю, каждая клеточка, знаете, живая, потому что Бог посетил. Слышу, просто молчание, и так она, такая любовь разливается, и ты понимаешь, какой у тебя могущественный, сильный Бог. Слава Господу, слава Богу наш, нашему живому Богу за то, что Он любит нас, за то, что мы Его дети, что мы Его пасты, что Он никогда нас не забудет, никогда нас на нас не покинет. И знаете, и сразу мне приходит место Писания, Это послание к Ефесянам, я его прочитаю. Это будет пятая глава. Но знаете, цель наша, мы сюда приходим. Каждый из нас верующий человек хочет что-то от Бога здесь получить. Я верю, что каждый из нас хочет получить волю Божию, да, чтобы Бог открыл волю. Касаемо меня, касаемо тебя, касаемо каждого из нас. Что Бог хочет видеть во мне? чтобы он хотел, чтобы от чего я избавился. Да? Бог хочет, чтобы во мне выработалось сердце благодарное. Правда говорил, что мы, как верующие люди, мы не должны ослабеть. Мы должны каждый из нас выполнять эту волю Божью, да, любую угоду Богу. Бог хочет, чтобы так, так, как мы созданы во Христе Иисусе на добрые дела, чтобы мы их делали. Это хорошо, когда мы делаем во имя Иисуса Христа когда мы не с собой паримся, а хвалимся Господом. когда Господь Бог нас берет в свой удел, использует, и мы видим Его руку, мы понимаем, какой могущественный Бог. Вот я лично сам по себе знаю, судя по своей прошлой жизни, рассуждая, что я сам по себе не мог делать никаких добрых дел. Совершенно никаких. Какие бы я хотел бы сделать, я бы не мог сделать. Но в Господе Иисусе Христе, и когда Господь Бог Духом Святым наполняет, и когда я исполняю то, что ему угодно, я просто поражаюсь, когда я вижу, какой могущественный Бог, что взять в удел такое ничтожество, и знаете, исполняет такие, и Бог только он может исполнить это. Только он может так, знаете, особенно он прославиться. Через немощное, через никому не нужное, незначащее. Я с вами, дорогие братья и для нас всех прочитаю это пятая глава Ефесянов с 18 стиха. Это для, для всех нас знакомое место. И не убивайте свинок, от которых бывает распуск, но исполняйтесь духом, называя самих себя псалмами, славословиями, песнопениями духовными, паять и воспевая в сердцах ваших Господу. Благодаря всегда за все Бога и Отца воина Господа нашего Иисуса Христа. Слава Господу! Я бы просто хотел благодарения. Библия говорит, чтобы мы все, каждый из нас, мы не пили вино, от которого бывает искусство. Я, я помню, один такой э, брат был, и там диалог у них такой произошел. Я не, я не присутствовал при этом, но я слышал его разговор. И они начали говорить, касаемо вина, можно пить вино верующим, нельзя, или можно, какие-то разные это. И, и брат просто посмотрел на брата и говорит, ты знаешь что, он говорит, хорошо, ты можешь пить вино, которое сделал Господь, но если ты сделаешь так, как Он его сделал в Кали-Галилейском, чтобы Божие вино пить, а не такое, как в этом мире, от которого бывает зло и распутство. Если, говорит, ты в состоянии сделать такое вино, как сделал Кани Галилевский Господь, превратил, это Божие вино. Говорит, тогда, говорит, можешь такое вино пить. Но только ли ты его не можешь его сделать, лучше тебе его не пить. Знаете, я верю в то, что здесь говорится, смотрите, еще раз, я еще раз хотел бы прочитать, чтобы запечатлелось, особенно для тех, кто в каком-то трудном ситуации сейчас. очень какое-то сложное, чтобы ну, благодарить еще что-то, ну, чтобы ты и я, брат, дорогой и сестра, чтобы мы поняли, что это для нас необходимо, исполняться Духом Святым. Почему? Смотрите, еще раз. И не убивайте свином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь Духом, назидая себя э, на, э, назидая самих себя псалмами, славословием, песнопением духовным, поя и воспевая в сердцах вашего Богу. Смотрите, и вот ключевое. Благодаря всегда за все Бога Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа. Слава Господу. Я просто на себе, братья и сестры, это пережил, когда я благодарю Господа Бога за все, что в моей жизни происходит. За доброе, за плохое, за то, что я не понимаю даже, что в мою жизнь приходит. И я благодарю искренне. Господь Бог исполняет Духовный символ. Вы верите в это? Я вам говорю серьезно, братья и сестры. я лично это пережил час тому назад. Слава Господу! Аллилуйя! Слава Богу, брат! Слава Господу! Знаете, это очень сильно. Благодарите Бога за все. Я призываю себя, вас, благодарите. Это самое важное. Мы сюда на это место пришли, не себя показать. Я, я вначале сказал, что я увидел братьев, сестры, дорогих моих родных, которые нас посещали. Я вижу их, у меня сердце радуется. Но самое главное, что мы здесь все собрались во имя Иисуса Христа, чтобы Его прославить. Чтобы исполниться Духом Святым. А вы знаете, когда Дух Святой нас исполняет, когда мы исполняемся Ним, Он сходит на нас, Он открывает волю касаемо нас. Он начинает нам говорить, что Он хочет от нас, как Он хочет нас использовать, в чем Он использует. Да? Когда Дух Святой нас наполняет, Он открывает наши духовные глаза, духовные уши. Мы начинаем понимать Слово Божие, когда брат проповедует. Мы начинаем понимать, что Бог хочет от нас, что Он посылает для нас. А без Духа Святого мы совершенно не, знаете, как, не можем воспринимать ни проповеди, ни псалмы на нас не трогают, совершенно черствые люди. Вы согласны? Но когда Дух Святой только сходит, сокушение идет, сердце трепещет, сердце бьется. Это самое главное. Но можно так, знаете, как прийти просто по привычке, по традиции на собрание, Потому что так надо, мы приходим, ну, потому что мы привыкли. Но это самое страшное, чтобы не было как раз этого фарисейства. Просто приходишь, потому что ты думаешь, что ты так должен делать. А когда ты идешь по вдохновению, помните, когда Симеон пришел по вдохновению Божьему, и он взял Иисуса Христа, Спасителя, Господа на руки, и говорит, Владыка, ныне вижу, да? отпускаешь рампа. Вот просто там дословно можете прочитать, это вторая, вторая глава Евангелия от Луки. Он говорит, он видел это спасение, он, и он пришел, по вдох, он пришел по вдохновению, он пришел по, по, знаете, по вращению Духа Святого. А потом мы читаем дальше, в конце этой главы, там Мария с Иосифом пошли с Иисусом Христом для того, чтобы жертвоприношение принести раз в год, и, там говорится, что они пошли по, как по обычаю. И что они сделали? Потеряли Иисуса Христа. И не три дня его стали. А Семен пришел, по вдохновению нашел. Слава Господу, пусть Господь Бог каждого из нас благословит, чтобы здесь мы, когда приходя, находили Духа Святого, чтобы мы наполнялись Ним, чтобы мы, знаете, торжествовали, радовались Ним. Пусть Господь Бог обильно каждого благословит, ваших детей, старших, всех. Аминь. Аминь.